У температура опалювальний сезон на Донеччині розпочався у перших числах жовтня. На сьогодні працюють майже всі котельні. Виключенням є система опалення з Огреса. Через заборгованість за тепло виникли проблеми у Родинському та Дзержинську. Багато затримок виникає також через аварійні ситуації на мережах теплопостачання. У нас вперше за скільки років Ну, у меня это 10-й сезон в администрации запуска. Мы никогда так рано не запускаем. Был 2011 год, когда у нас тоже температурный режим поддавил нас, и мы запустились, но есть норматив отопления. И в этом году, как никогда, где-то со 2-3 числа мы начали отопительный сезон соцсферы. За два дня мы запустили всю социальную сферу. Это ну, в цифрах, говорю, упреждают, 1073 садика, 1242 школы и 282 больницы. Значит, у нас сейчас... Город Родинская, шахта Красно-Алиманская. мы не имеем долгов перед шахтой, хотя шахта отапливает свой профилакторий. У нас восьмая школа, она на каникулах и детский сад района. Он с теплом, 19-21 градус в группах, две группы. Мы сейчас в течение 10 дней принято решение, бросаем 200 метров трубопровода, и у нас теплоцентраль будет подключена к 9-й котельной города Розенского. То есть у нас будет полностью запущена социальная сфера. Были моменты у нас по жилым домам в городе Димитрове, в городе Красном Лимане. Они сняты по состоянию на пятницу. Это был жилой фонд, не социальная сфера. У нас момент по городу Дзержинска, Дзержинску, Новгородка. Квартал керамик. Значит 54 квартиры из них, 50, 35 квартир. Вернее, 52 квартиры, 35 квартир мы перевели на отопление индивидуально, это двухэтажки 4. Немножко ранее, 17 квартир, получается за счет бюджета на огородке из Дзержинска мы переводим и получаем декларацию и со среды запускаем вот эти 4 дома. Вот те моменты, которые существовали на сегодня. И на сегодня мы имеем 139 домов по городу Зугрессу, это Зуевская ТЭС, имея долг, но ну были долги и побольше. Это ментопольская тест, их единица структурная. 18 миллионов долга, из них 15 проведена э, реструктуризация, вернее сказать, по разнице в тарифах. И 2,5 миллиона долга реструктуризация до конца года, где-то декабрь, числа 15 расписано. Но тем не менее, э, их ведомственная котельная, она, вернее тест, она не в запуске. Ну, надеемся, может быть, к концу недели, как температурный режим начнет немножечко на низ падать температура, я думаю, будет включена изоевская пасть. Проблему обеспечения теплом 139 жиловых будинків в Зогресі планируется решить уже у наступні годы. Мы готовы взять на себя область. Мы уже подписали новую схему. И я хочу в следующем году вообще уйти от теплоэлектроцентрали, чтобы сбрасывали свою горячую воду со степлостанции, и была постоянно у людей и горячая вода, и тепло. Мы уже ряд работ выполнили, мы начали все-таки с замены всех сетей непосредственно в поселке, мы их заменили. Сейчас проходят работы, закончился, выполнен проект, прошел экспертизу, и проходят работы по строительству вообще трубопровода по территории станции. Это делается в частно-государственном партнерстве, Проект оплатили свыше 3 миллионов ДТЭК, и они же по своей территории проложат трубу. Во-первых, два момента. Это устойчивое теплоснабжение и горячее водоснабжение. И эта цена ниже общегосударственной. То есть, я думаю, мы именно вот так и договоримся окончательно. При наличии средств, финансирования, я уверен, мы в следующем году перейдем на новую схему. Серед нарікань, що зараз часто отримують комунальники, це невчасно виконані роботи з ліквідації аварійних ситуацій. Але часто проблема полягає у дефіциті кваліфікованих працівників. В області не вистачає більше 1200 газоелектрозварювальників, але заохотити хороших спеціалістів зарплатою 1300 гривень непросто. Ментальність який працює в цих потребині. Он оставляет желать лучшего. Даже кадровый вопрос, ну если, будем говорить так, вы понимаете, техническая сторона и главный инженер в том же жете, он должен иметь специальное высшее образование. Главный инженер. Директор может быть там, со средним образованием специально, А технарь должен быть с высшим. У нас даже есть мясомолочный институт там, или мясомолочный техникум, а занимают места вот такие дела. То есть кадры оставляют желать лучшего. Поэтому и э, то, что я сказал немножко раньше, ментальность того состава, не в обиду будет там сказано, но приезжают слесарь, он приезжает без инструмента, он не может хомут поставить, опять-таки не в обиду. Поэтому кадровый состав и потенциал, ну, к сожалению, прихрамывает. Где-то в общей сложности, с тех времен, когда были 10% и э, давали ведомственные квартиры, в течение 10 лет человек должен был отработать, это ушло не быть не, может быть, это вернется. Кадры задерживались, а сейчас, когда есть зарплата того же сварщика, газоэлектросварщика, если на тот же донецк стали ему платят 5-6-7 тысяч, то в ЖЭКе он получает 1200, 1100, 1300. Можете представить, кто туда идет? Вот такая ситуация с Карлами. Решение этой проблемы нужно заинтересовать людей, которые должны прийти в ЖЭТ. Первое, это основное наше с вами, заработная плата. И второе, человек должен быть заинтересован в том, что вот у нас многие не имеют жилья. И уходя, уходили и уходят из-за того, что нормальные газы, потому что где-то предоставляют или покупают квартиры нормальным вот работникам, сварщикам в особенности. Мы испытываем дефицит в тех же сварщиках. Вот сейчас у нас эта программа работала, Андрей Владимирович ее продолжает вот с командой. У нас сейчас нехватка сварщиков по городам и районам в пределах где-то 25-30%. А звено это сварщик обязательно должен быть на тех же устранениях аварийной ситуации. То есть сварщик слез. Хорошо, вот есть костяки, допустим, теплокоммунэнерго, вода Донбасса. Это Организации, которые могут. Там, с одного города перекинули э, там, 2, 3, 4, 15 бригад. И сразу, извините за сленг, мы задавили те моменты, которые у нас негатив возник. А вот там эти самостоятельные, и город в в бюджете, там есть дефициты, которые Андрей вот, Владимирович там дает команду, и мы перебрасываем туда звенья, бригады, чтобы на устранение вот этих э, нюансов. Поэтому э, две организации областного починения, теплокоммуна глобата Донбасса, здесь с кадрами в полный порядок. Повний порядок. А от на нізах теплосіді самостоятельно, водоканали. Там теж же саме Жеки, билі, єсі, остаються поки у нас по святим. Залишаються проблеми із оплатою за послуги населення. Для жеків ці види платежів є головним джерелом доходу. Хоча у останні часи цей показник збільшився все ж до 100-відсоткового рівня ще далеко. По інших пунктах цифри ще менші. Тепло возміщення йде 64%. возмещение затрат организации. Возмещение воды где-то в пределах 65-66% водоотведения. Жилой фонд, как ни странно, 80% возмещения, потому что люди вот постараются, особенно еще возрастные, они платят. Сенс такой, что поэтому вот те э, затраты, которые не возмещены, они ложатся на убытки предприятия. Предприятия имеют, к сожалению, в основе своей у жилищников, как ни странно, они пытаются как, вроде как и положительный баланс идет у них, но в то же время испытывают дефицит от всего того, о чем я сказал немножко Но э, тарифы, которые сейчас существуют, это я вам сказал, вот это возмещение процентов тарифа возмещения затрат. Они не соответствуют действительности. Поэтому есть моменты в той же воде Донбасса, это электроэнергия, За покупною воду у нас не очень розплачується. Водоканали самостоятельно, поэтому реалієнти, все остальне, тобто робочі моменти, за якими слід гумінатор з командою виділяються средства з бюджету обласного. Ось така ситуація. Проблема ремонту покрівель стоїть дуже гостро. Зараз гроші на ці роботи у державному або обласному бюджетах не передбачені. робота – це прерогатива місцевої влади. Ні, область ніхто не виділяє туди средства. Була програма. В 2007 году работала программа по выделению средств на жилой фонд. Были теплоэнергетика, вода, лифтовое хозяйство и отдельно были кровельные дела. С 2007 года ни один год государственная программа в этом отношении не работает. Поэтому без господдержки бюджеты городов и районов, они просто не в состоянии. Это идет ну, латание дыр, где-то делают капитально, где-то делают текущий ремонт. Поэтому... Э Средства, будет работать программа, у нас есть э, проекты, которые находятся в Министерстве, и как только будет там единственное, что у нас по срокам три года, мы должны пересмотреть проект, замечание к проекту, смета, все же меняется, инфляционные дела, там, стоимость материала и так далее, она растет. Поэтому это чисто рабочие моменты, но должна работать государственная программа. С помощью государственной программы мы сделали очень много у нас. Пройшло в 2007 году, сімому году ті програми, які я назвав в ділах 350 трьохсот мільйонів. У нас пройшло только по і вважає у департаменті охоронення капітального союзника. На прес-конференції голова Донецької облдержадміністрації звернув увагу і на ситуацію на полях регіону. Через погодні умови осінньо польові роботи затягнулися. Ще потрібно вбрати порядка 50% кукурудзи, кукурузи. И закончить еще убирать подсолнечник. Поэтому в части сельского хозяйства еще до, скажем так, окончания, до праздника, еще как минимум надо серьезно полторы-где-то недели еще отработать, пока еще, возможно, погода будет позволять убирать и сеять. Ну, откровенно говоря, есть опасения, если меньше будет посеяно озимой значит, в следующем году ее место может занять подсолнечник. А у нас и так... доходить до 30% площадей, зайняти в області А це не завжди позитивно, у точно для землі та й для балансу зернового забезпечення населення регіону ліками за пільговими цінами одна з програм, що зараз здійснюється за ініціативи президента України. Але зараз існує декілька проблем, через які не всі виділені для цього кошти витрачаються. Я хочу сказати, що буквально на селекторі. Я докладывал Ирине Михайловне Акимовой первому замглаве администрации о выполнении данной программы на территории области и сам проводил такой селектор со своими подчиненными, с главами рай-администрации и с мэрами городов и поставил задачу усилить, увеличить количество таких реализуемых, грубо говоря, таблеток и препаратов я хочу сказать, что в связи с тем, что не везде есть доступность, не все даже аптечные сети или аптеки участвуют в данном, скажем, таком эксперименте, есть момент недоиспользования этих средств. Да, мы на уровне всей Украины выглядим неплохо, там порядка там выше, скажем так, середины. Но с точки зрения того, что выделяются средства, и они не используются, и они возвращаются в государственный бюджет, а люди не охвачены, я недоволен выполнением этой программы и буду настаивать, я вплоть до того, что я встречался с некоторыми руководителями сетей, для того, чтобы они все-таки включились в эту программу и торговали. Потому что а, в той же Волновахе только в городе, ну, в Волновахе, то есть в райцентре только можно получить. А есть, допустим, такие примеры, как Краснолиманский район, там оно доступно большему количеству, не нужно ехать обязательно в райцентр. центр И э, на выездной, скажем, такой встрече на раде регионов в Добропольском районе я тоже как раз вопрос ставил о том, что едьте и учитесь, общайтесь со своими коллегами там, где это нормально организовано. Таких сотни аптек. Но все равно, знаете, оно все равно больше сосредоточено вот в городе Донецке, в крупных городах. А в сільській міцності і на окраїнах городів є проблема. Багато незадоволень зараз викликає позиція керівників таких міст, як Краматорськ та Маріуполь. Через проблеми з фінансуванням бюджетної сфери від працівників вимагають подавати заяви на безоплатні відпустки. Голова Донецької облдержадміністрації висловив незадоволення такою ситуацією.